У нас судебное заседание у приватных предприемцев семьи Саевка. У них магазин СМАТ находится в подгороднем Елисеевке. Магазин находится там уже более 10 лет. Но, к сожалению, наши власти, рейдерские, производят захват этого магазина. Для чего? Для того, чтобы просто отжать землю у этих предпринимателей для каких-то своих целей. Для этого они уже неоднократно пытались через суды решить вопрос, нанимали всяческих там общественников, активистов, подсылали, писали жалобы, обращались в налоговые инспекции, все с проверками. Но до сих пор им это не удавалось. Последнее, последнее, что они предприняли, заплатили каким-то своим сотрудникам, а именно работнику строительной организации, которая принадлежит рейдеру, э, коту, не помню уже его имя, отчество, для того, чтобы он написал заявление об отравлении продуктами питания, которые приобрел в этом магазине. Естественно, это не подтвердилось. Но Ботов под никак не угомонится. И теперь он подал в суд на взыскание задолженности об отравлении, о, о моральной и материальной шкоды. Вот теперь мы в суде. Конечно, первую инстанцию мы выиграли, но Бот подал апелляцию. Посмотрим теперь, как наше правосудие решит этот вопрос. Мы надеемся, что все-таки все будет хорошо.